Якщо вони у них, хто вам забудовника казав, у них мають бути копії цих документів. Треба назад сказати, покажіть мені копії. Ні, подождіть, а й я зніму. Всі хочуть, вони інвестували, вони хочуть, щоб здесь було. Вони хочуть зішити. А это здесь включається. Ні. Ви слышли, о чому ми говорили? Вы слышали, о чем мы с ним говорим? Вы говорите вообще о другом. Мы говорим о проекте дорог, которые ей набрали сюда. Почему не может? А должна приехать? Не должна быть. Хорошо, ну, фарс. Я собирался, когда тут движ был, когда... Юра, а что? Ликвидация охраны культурной спадщины. Что? И твой, твоя подпись, как регламентная комиссия стоит. Я, у меня подпись под всеми решениями, которые регламентная комиссия принимает. Так тебе надо там, дать интервью. Там, не ликвидация, это оно приедание до департамента культуры. это немножко разные вещи. Оно было окремо стоящее управление, ну, а теперь оно приедается до департамента культуры. Нельзя такого делать. Ну, почему нельзя такого делать? Я, не считаю, что это скорочение штате не, не, не. Надо... да какая экономия это, это галузь и так занедбан охорона культурной спадщины ликвидации хотят ликвидировать головное управление охороны культурной спадщины, я как окремую инстанцию ну киев рада кличко

Угу. А ну пойдем, глава района что там расскажет. Можно? Можно я запишу, что он рассказывает? Можно я запишу, что он рассказывает? Заключение о том, как с нарушениями. Глава Шевченковской администрации. Я же сказал о том, что мы в среда здесь проводим с прокуратурой, с ГАЗКом и с другими ответственными органами совещания, фиксируем все, что здесь происходит, чтобы у нас не было такой голословной позиции и принимаем решение относительно этого а Ну, как не бачили, мы Это касается а, трех а а, на а, на новый, да, совершенно, да, но совершенно верно. Там пока мы тоже как подогиб того, что надо Вот есть такое подозрение, что когда построить целый квартал. Мы тоже должны...

А ви держслужбовець? Так а чому не спілкуєтесь регіональною мовою? А це байдуже, якщо ви держслужбовець при виконанні, ви повинні спілкуватися з регіональною мовою. Тобто згідно регламенту, згідно закону, закону про держслужбовців, там є посилання на використання державною мовою. Ну Зараз, це, це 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 основне питання. ну, це не основне питання, це ну. виявлення сепаратистів в Україні. Шановний, Конституція а і норми ви самої дії. Я Вадим Торапав, Київське віче. Київські віче. Читаєте Конституцію? Ви читаєте Конституцію. Посадова особа повинна спілкуватись з регіональною мовою. Есть чего сказать. Это маленькие нарушения. Я могу Знаете, разговаривать. Мой О, это группа поддержки. Он да? Да. Он по он по да, Да. У -у -у. Да, а эффективности немая. А эффективности не. Так, а ае, мелочи, мелочей. Мелочей не бывает. А это... ты провокуешь, молодец, не указаешь, садитесь, блядь. Нет. Помогите это поможет нам... по детячему А это, знаете, если человек не... Я не один остановил. Молодец, Можешь спросить у людей со своих же, своих же соседей. Потому что это не человек, это ставленник, короче, фирташа людей. Ну, Кто-то же должен работать. Он работает. Он Кто? сейчас в данный момент на работе. Да, и поэтому он должен общаться э, указанным там, он языком. Он общается так, как ему задают вопрос. Пожалуйста, и не приставайте к человеку. Он держ посадовая особа, и он дает интервью. И потом смотрят москвичи и говорят, у вас все на русском разговаривают. А вы почему на русском разговариваете? Потому что я не держ посадовая особа, а я просто...